Uh... Yeah. Um. Нынешний семинар он прирочен, собственно, именно к началу летнего сезона, именно потому, что самое время начинать. Да? Вообще начинать, конечно, нужно тогда, когда собственно, ты считаешь, что этого достаточно для победы. Но именно в силу неопределенности правил игры, именно в силу размытости контуров, возможных округов потенциальных главных участников на этих округах, именно в силу этого сегодня нужно начинать накапливать тот потенциал, который сыграет, выстрелит потом на конечной фазе кампании нынешний семинар собственно, э, и посвящен э, тому, как спланировать, э, скажем, э, свою избирательную кампанию, я бы сказал, не избирательную, а предвыборную кампанию э, до э, основного, скажем, э, этапа и э, сделать вот тот задел, который можно будет использовать в последующем. На самом деле, я думаю, что начинать систему построения своей компании нужно уже сейчас. Хотя бы даже потому, что летний сезон наиболее удобен для того, чтобы посвятить его аналитике, проектированию, тогда, когда вы будете на полшага впереди на своих конкурентов. Именно в силу того, что это распространенное мнение, вот давайте подождем лето, собственно ли, а начнем с осени. Более того, очень многие говорят о том, что мы начнем, собственно, со следующей весны. Но это, это, стратегия аутсайдера. И я думаю, что наиболее ответственные кандидаты, они уже появились на округах. Те, кто действительно реально рассчитывают на победу, те, кто действительно реально считают себя потенциальными депутатами, они уже работают в округах, это было видно, в частности, по майским праздникам. Да, и, в принципе, собственно, даже по тому количеству орд социологов, которые пасутся на мажоритарке. Ну, фактически, вот по нашим прикидкам, мы делали небольшой, скажем так, экспертный мозговой штурм внутри команды. Конечно же, эти цифры очень сильно разнятся в зависимости от округа. Но, в принципе, среднестатистический округ, он будет стоить около полутора миллионов долларов. И где-то 600... 500-600 тысяч тут нужно будет потратить на вот этот длинный лейер собственно, до непосредственно избирательной кампании, и остальная часть собственно, будет затрачена уже непосредственно собственно, на, скажем так, активную рубку в полях. Несмотря на то, что наблюдается по всем социологическим опросам достаточно большая усталость от политики, электорат все еще остро реагирует на такие тематики, особенно когда они озвучены так, как они были озвучены во Львове 9 мая. Конечно, это один из факторов, который будет играть на мажоритарных округах, и, в принципе, его наверняка будут использовать, но, с другой стороны, я думаю, что наиболее победной стратегией будет стратегия работы с реальными проблемами округа, и Имидж, скажем действительно успешного кандидата, это прежде всего имидж не политика, а имидж человека, который занимается реальными делами. Ну, прежде всего, собственно, конечно, бы, конечно, есть рекомендация обратиться к специалистам, да, потому что как бы человек не имел какой огромный опыт собственно, работы в Верховной Раде, все равно на, на нынешний момент собственно, он действительно скажем, оторван на территории, мало понимает, собственно, как работают эти механизмы на мажитарном округе. И, в принципе, скажем, набор очень сильно будет разниться от той стратегии, которую изберет либо сам кандидат, либо технологи, собственно, команда технологов, которая работает с ними. Но на этот вопрос невозможно сейчас однозначно ответить.